как пополнить баланс проекта Magic Chain. Заходим в раздел «Баланс», нажимаем «Пополнить баланс». В выпадающем окне вставляем сумму ввода, нажимаем кнопочку «Пополнить». Вас перебрасывает на Pair. Здесь вы выбираете Pair рублевый. Естественно, Pair кошелек у вас уже пополнен. Вам показывают уже сумму с комиссией. Нажимаете кнопочку «Подтвердить». Вас перебрасывает сразу на страницу оплаты. Вы заходите в свой кошелек Pair и нажимаете кнопочку «Подтвердить». Далее, если у кого подключен, значит, вводите MasterKey, окей. Вы должны вернуться в кабинет проекта Magic Chain. Баланс будет сразу же автоматически пополнен.